Привіт, рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог всього світу. Тепер я буду влади, щоб не казали говорити саме так. Влад Рос, вітаю влади! Дорогі друзі, я ж говорив, що Трамп унічтожить Байдена просто унічтожить аста нього навіть мокрого місця не залишиться на дебатах. Я ж зарані це все сказав. Так что подписывайтесь на мой канал Латроску, а также на мой сайт Латроску, и, значит, там заказывайте на тайные карты, городовые, соляры, я к вашим услугам всегда. По лайберу, по ватсапу всегда со мной. Можно легко связаться в отличие от всех звездных астрологов, которым такое ощущение, что они недоступны. Влада, сегодня будем... Я доступен. Сьогодні буде не такий у нас оптимістичний прогноз, тому що сьогодні столиця постраждала. В принципі, як ви говорили, що липень буде дуже жарким, що середина липня, і навіть здається, вказували, і по даті буде надзвичайно багато випробувань. Принесе для України, і ось сьогодні такі це сталося, адже Київ за довгий період. Атакований ворогом, причому атакований жахливо на даний момент 17 загиблих, 41 поранена людина. Є влучання у дитячу лікарню Охмадит, відоме на е відомий заклад медичний на весь світ. Владе, перше питання: чи що кажуть планети? Чи очікувати найближчим часом повторних атак на Київ? Да, сейчас будет накрывать не только Киев, всю Украину. Дорогие друзья, где еще не летали ракеты, бомбы там или еще что-то там, какие-то, я не знаю, там еще не были цирконы, куда не долетали или не долетали какие-то у нас еще а другие, там Ха, там, и другие ракеты, я не знаю, там, калибры или еще у них что есть. Все будет сейчас лететь на нас, потому что, дорогие друзья, дьявольская звезда Антарес, она проявляется особым образом сейчас. Уран – это всегда связан с воздухом. С воздуха летит вот эти все ракеты. Марс в соединении с Ураном и с дьявольской звездой Антарес дает нам Армагедец в июле месяце. И вот он начался, и нас будет штормить и буквально в ближайшую декаду. Как я и говорил, да, Орбис – Самое точное соединение Урана и Марса у нас 15 числа, 15 июля, но уже ровно за неделю до этого вот видите, за неделю до этого началось сегодня, да, и э, неделя после, да, это уже два, начало 20-х чисел, конечно, будет как целый Армагеддон по всей Украине, причем будет по всем городам стрелять, и Кривой Рог, и э, Запорожье, и Никополь, и Днепр, и Харьков, и Одесса, все будет сейчас накрывать со всех сторон, а потому что враг знает, что это последний шанс, и сейчас он уничтожит нашу инфраструктуру, потому что буквально 11 числа, 12 -го, НАТО, э, когда соберется в Вашингтоне на юбилейном форуме, объявят о том, что в Украину поставляется 8 систем Патриот из Израиля с ракетами, которые есть. Понимаете, в чем дело? Отличие вот этих старых систем Патриот 70-х, 80-х годов от современных, что под них есть еще ракеты которыми они могут отбивать это все, и нет дефицита вот, ракет. А мы сейчас испытываем глобальный дефицит ракет, поэтому не все сбивается. Мир столько не производит а, ракет для Патриот, как, как бы хотелось. Каждая из них стоит миллион-два доллара, если не больше. Вот говорят, что до пяти доходят уже по нынешним ценам. А, поэтому нам приходится каким-то образом все-таки отбиваться. Ну и самое главное, что... Ни о каком мирном переговорах речи не может быть. Все, что мы видим, разъезды Орбана, он, то он в Киев приехал, то в Москву, а, то вот, а, значит, он в Китае, сейчас он, может быть, к Трампу поедет в Америку. Все это абсолютное вранье. А Россия хочет, чтобы мы капитулировали. Будем откровенны. И они этого добиваются, уничтожают нашу инфраструктуру, вплоть до того, что <coughs> у них же, даже уже появился рупор Российской Федерации. Есть такой у нас человек по фамилии Арестович, который говорит, если вы не пойдете на Попятную, на капитуляцию, то мы вам уничтожим всю вашу электроэнергию, обрубим всю связь электроэнергии Западной Европы в конце этого лета, в начале осени. Это mm, жахливо так. Друзья, очень прискорбно говорить, но Алексей Арестович абсолютно работает на противника, на соперника, и он хочет Стать гауля... галятором галі... галі... України. Це слово таке, погано не можу виговорити. Влади, ну як же ж так трапилося? Це дійсно жахливе от було інтерв'ю. Невже це був вовк в овечій шкурі на початку е, військових дій, на початку повномасштабного? Чи е, як ви вважаєте, чи його просто перекупили, заплатили? Ну, Що трапилось взагалі? Да, от я зараз можу навіть включити його гороскоп, Ну вот, смотрите, дорогие друзья, просто у него Алькакаден, это самая добрая планета, это Уран в его гороскопе, и он способен полностью, а Уран он лежит как бы на спине, да, то есть, то есть он лежит как бы на своей орбите, и он всегда может реальным образом в воздухе перевоплотиться, я бы так сказал. Вот Арестович, поэтому ему, это как бы его тенденция всегда была изначально еще до войны. Он говорил, что Русия это Украина, Украина это Русь, это одно и то же. Это его концепция, да, дорогие друзья. А, ну и нужно понимать, что, конечно же, в его гороскопе, как оказалось, он родился, дорогие друзья, наконец-таки уже точное время рождения его известно. Кто не знал, 10-20 утра он родился там. Грузия, там вот это очень сложное село, восходящий Плутон, символ магического воздействия, как у Кашпировского, тоже восходящий Плутон, его рождение. Кстати, вот по планетам можно всегда узнать ваше предназначение в жизни, кем вы можете быть. Так вот, он такой маг, такой, да, осадет во втором градусе лесов. Там еще такой Алтарь с дымящимся лад, ладаном, да. То есть вот такое духовное раскрытие какие-то э, психологии, э, не инволюция, это я так думаю, он занимается инволюцией духа. Потому что, дорогие друзья, психологией не должен заниматься человек, у которого черная луна в рыбах. Да дорогие все? друзья, у Алексея Арестовича черная луна в рыбах. Он не имеет права быть ни религиозным деятелем. Не имеет права вести какие-то курсы психологии, потому что это негативно. Он работает через зад внешний, да, не через ход, а через зад энергии. Да? Ну, он несет абсолютно темную энергию. Да? Он не имеет права вообще, собственно говоря, преподносить психологию. Ну и в его гороскопе Сатурн в зените гороскопа, как у Гитлера: Я главный, я супер классный. Я супер офигительный, еще он Лев по знаку зодиака, да, 3 августа рожденный с восходящими весами. Да? А, и получается так, что я супер дупер, самый классный. Ну и самое главное, Уран у него находится в доме денег. Сегодня мне платят одни, завтра заплатят другие, а вообще моя главная цель это, конечно же, я заранее опережаю события, как он говорит, да? а, вот я я точно знаю, что будет такая потребность Украины на мир с Россией. И кто, как не я, как, кто, как не его партия, да, может восстановить добрые соседские отношения с Россией, и он может стать этим вторым Виктором Януковичем. Да. Да. Поэтому он абсолютно работает на Россию. Я даже знаю, чей кошелек связан с ним а через подставных других лиц, конечно же, Роман Абрамович. Там еще. Да. это сегодня факты раскрыли про Алексея Арестовича. Арестовича. Можете меня расстреливать, можете меня убивать, как никто, да, там, что-то говорить против меня, но я это точно знаю, что там не обошлось без этого. Причем, дорогие друзья, заметьте, очень интересный факт. Одновременно Латынина поменяла риторику, Украина стала плохой в ее интервью, угу. а, вместе с Арестовичем. Это произошло буквально в момента, буквально с начала этого года. Я, Я Масі, дорогі друзі, на дід. Ну, Що зробиш? Влада, сьогодні була заява, що терор Росії ну вже просто е, перейшов всі межі, е, повернемось mm. до трагедії в Києві, е, і е, ця трагедія прискорить. Надання нам запчастин до э, швидкої доставки для нас запчастин Патриот и F-16. Чи так це, чи це просто пусті заяви? Да я уже заранее успел сказать на своем канале, на других каналах, что главные месседжи на этом саммите НАТО сейчас в Вашингтоне на юбилейном саммите НАТО, где нам какой-то мостик предоставляют, дорогие друзья, мостик такой, и Столтенберг сказал, что мы через этот мостик даже через 10 лет не перейдем, оказывается. То он еще вчера говорил, что Украина точно будет в НАТО. И что вы думаете сейчас, это генсек НАТО, который уходит 2 октября в солнечное затмение, говорит сейчас, о, оказывается, мы еще какой-то мостик делаем Украины лет минимум на 10, а возможно нет никаких шансов и дальше. Короче, нас сдают на Западе, дорогие друзья. Там все против нас. И вы понимаете, в каком состоянии находится Джо Байден, который я на котором давным-давно поставил крест и сказал, что от слова совсем никогда он не будет никаким президентом, дорогие друзья. Я предсказал, что он будет президентом ровно значит, в 2020 году, выбрать, выбрать. я точно говорю, что он никогда уже и заранее сказал, что он его разгромит на дебатах Дональд Трамп. Ну и самое главное, что решится для Украины положительно на этом саммите НАТО хоть нас и не берут туда, это дадут F-16, дорогие друзья, наконец-таки, ну дадут, смотрите, ну, 6 самолетов, ну плакать хочется, ну дадут все-таки 8 систем Патриот из Израиля, которые морально устарели, которые нужно списывать, это полный хлам с точки зрения Израиля, но нам они еще послужат, и самое главное, на них есть, те необходимые противоповетренные ракеты, которые нам просто необходимы. И там их большое достаточное количество. Потому что старые устарелые ракеты, они не на новые патриоты как-то не садятся, а вот на старые супер там достаточно много, и мы можем ими отбиваться. Так вот, это будет принято решение буквально а, еще и потому, что убились сегодня детей в Киеве, дорогие друзья. Светлая всем память. Погоджусь, светлая память. Вони всі підуть ангеликами, це я впевнена, і стануть на захист нашої України. Влада, ще трошки хотілося би торкнутися темряви в Україні. Чи буде ворог далі нищити енергетичну інфраструктуру, і чи довго ми ще будемо сидіти без світла? Тому що я чула різні варіанти, що ну, це ненадовго, так потрібно, йде певний переділ. А есть варианты, что действительно все знищено, и мы будем сидеть и зимой без света по 20 часов. Что вам говорят звезды и планеты? Ну, нам вообще ставят ультиматум, сдавайся, Украина, вообще там все, подписывай капитуляцию, отдавай все четыре области. Вместе даже с теми городами, которые мы никогда не захватывали, например, Запорожье, и тогда у вас будет свет и газ. А если нет, то мы вам все обрубим. Рупор Кремля Алексей Арестович сказал в последнем интервью совсем недавно, если Украина не пойдет на мирные переговоры, то будет отрублен им Запад. Окончательно, бесповоротно мы отрубимся, и так сделают ракеты Российской Федерации, да, что они полностью отрубят нас, Москве, от электроэнергии, постачания из Европы. Да. Ну вот, видите, еще совсем недавно, два года назад, Алексей Арестович говорил, как все будет хорошо, и война быстро закончится за 2-3 недели. 2-3 а недели он... максимум. Да, а тут он наверное, устраивает ультиматум, вот, дорогие друзья. Поэтому да, Ну, а могу одно сказать: что мы можем сидеть в полном блокауте зимой без света. Да, но вся энергия, энергетика будет направлена на поддержание. Тепла в Украине, да, в квартирах, то есть дома не за... никто не замерзет ни в Киеве, там, ни в Днепре, ни в Харькове. Да. Вот самый, кстати, опасный город, где действительно могут замерзнуть, это Харьковчане, где вообще может электричество быть там 1-2 часа зимой. Но с другой стороны, если Харьков выстоит, а он выстаивает. Да, и другая Украина остальная тоже выстоит, то все будет нормально. Но самый худший прогноз это то, что будет действительно минимум света, но вся, вся энергетика будет работать на отопление. Ну, дорогие друзья, придется, кто живет на высоких этажах, у меня у самого квартира на 24 этаже в Киеве, но придется спортом заниматься. Ну, ничего, я завжди, ну, вы знаете, мне тоже часто кажут, нам пишут подписчики, глядачи, что... Надзвичайно ми оптимістичні і, от знаєте, так, дуже так весело відносимося до того, що відбувається. Я ж хочу сказати нашим глядачам, що е, якщо взяти просто і заглибитися максимально в, негативну, е, в негативний настрій. Ну, то просто я не знаю, что тебе потребно. Дорогие говорить. друзья, самые успешные наши воины на передовой, те, которые с открытой улыбкой, с весельем идут на, это, значит, с забралом, там, с автоматом, не знаю, там, с, пулеметом, с чем угодно, да, и уничтожают врага весело. Если ты не будешь даже вот смотреть лицо опасности, не будешь как бы раскрепощен, то тебя быстрее просто убьют. Да? Если ты будешь на каждую кочку там осматриваться там и так далее, то действительно до тебя долетит дрон. Поэтому у нас на фронте все веселые люди. У меня, кстати, очень много заказывают, да, и на фронте те наши солдаты, да, и я всегда к услугам даже тех воинов доблестных, которые там находятся, и они мне пишут, что они все абсолютно счастливы, абсолютно счастливы, когда они уничтожают врага. И они все это делают с большой улыбкой. Нам главная задача понимать, что нас нас уничтожает враг, враг он и гремит, он всегда хочет уничтожить Украину, он хочет, чтобы ее не было, никакого мирного переговор переговоров нет, дорогие друзья, все это вранье. Если Орбан абсолютный это, фашист, я бы так сказал, да, едет по всей там по, делает такой вояж Москва, там Китай, Пекин, Киев, это говорит только об одном он едет оформлять капитуляцию Украины с тем, чтобы Украина не стала. А если у нас будет сейчас заморожен конфликт, то он делается только с одной причиной, чтобы снять Зеленского, устроить перевыбор. Uh -huh. Когда для Москвы человек придет во власть, и с ним можно будет как-то договориться о капитуляции Украины, потому что с Зеленским не получается, то можно будет продолжить войну. Но я вам одно, одно могу сказать, если будет перемирие, если будет а, иметься в виду в том смысле, что будет заморозка конфликта, то через два года орки захватят всю Украину. Нам просто прекратят поставлять все оружие, которое только есть для нашей страны. Если, конечно, мы не выберем очень умного и мудрого своего нового президента, а он должен быть обязательно быть военачальником. Тому да, я з вами не можу не погодитись і не можу не погодитись з тим, що ефіри, як і відношення людини, не дивлячись на все, що відбувається, має бути все-таки позитивним. Адже це ворог, перш за все, хоче зламати нашу волю, а зламати її через пригнічений стан людей. Це найлегше. Тому я раджу всім дивитися наші ефіри з Владом Росом, бо не дивлячись на будь-які події, які відбуваються навколо, вони завжди на позитивній ноті. І останнє запитання на сьогодні Владе. ось цього зараз тільки бачу новину, що Україна скликає Радбез ООН через сьогоднішню атаку Росії, заявив Зеленський. Е, як вважаєте, що це нам принесе? для Украины и принесет хоть что-то. Пока нет, есть пять стран, которые главенствуют в ООН, там находится и Россия вместе с Китаем, да? Ничего а, не будет, дорогие друзья. У ООН уже давным-давно куплено, перекуплено Китаем и Российской Федерацией. С ООН вообще не имеет смысла вообще что-то там иметь однозначно. Ну, дорогие друзья, ну это то же самое, что иметь, не знаю, там ситуацию, с каким-нибудь ФИФА, которая подкупливала Россия всегда, поэтому у них чемпионат мира произошел в Российской Федерации. Они всех всегда все покупали. В ООН все покуплено, дорогие друзья, несмотря на то, что штаб-квартира находится в Нью-Йорке. А это просто между собой, они там все очередной раз переговариваются. Вот если бы из ООН была значит, исключена, как из Лиги наций в свое время, Советский Союз был исключен, а из ООН была Россия исключена. Вот это было другое дело. Пока там находится Россия, и самое главное, знаете, самое смешное, что с 1 июля председательствует в Европе Орбан, самая большая тварь, которая только есть в Европейском Союзе. А сейчас, знаете, кто ВОН председательствует? Российская Федерация. В общем-то, мой ответ закончен. Mm. І все досить чітко і зрозуміло. Влада надзвичайно вдячна вам, що ви ходите з нами на зв'язок, ділитесь з нашими глядачами та підписниками такою цінною інформацією. Нашим підписникам нагадаю, що якщо ви хочете замовити особистий гороскоп у Влада Роса чи натальну карту, чи будь-що, що, що зв'язано з астрологією, контакти майстра будуть знаходитись в описі цього відео. Дякую, Владе! І вам всім привіт, дорогі друзі. Я оптимістичен. Україна побідіть но в следующему. Не можу не погодитись з вами. Будемо надіятись, будемо вірити, і будемо молитися. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.